Труднее смотреть сколько хочешь, а трогать не. Рассылая ребенком зажатым до боли, нелепо вожди и за главные роли в бои не вступала, за правое дело стыдилась, стеснялась, пугалась, робела. Отныне в очах-то искала причину, держалась в тени и ныряла за спину. Себя ощущала я неполноценной, и надо же было попасть мне на сцену. Теперь обожаю я быть на виду, попробуй заткни-ка такую звезду. Майдан спевает это. Три, четыре.